раза третью позицию. Ух ты, достает как... Боже мой, Сорвало. Он мог попасть еще в корт. Ну, но... обод буквально, ну надо же. Вы видите? Я думал, вы туда смотрели. Очаровательная Елена. Ну, приятно, когда красивые, молодые, симпатичные. Так, спорный момент. А, уже? спрашивали у меня или нет. Гейм не гейм, уже без меня. Но если необходимо, Орешек может и посудить, и с рахунком разобраться, и с правилами также. Если на майбутне потребуется арбитр или судья-секретарь, также на табло, пожалуйста, задействуйте Горишко, я также готов. Ну, в первую очередь, конечно, трансляции и комментаторы. Там уже... И здесь бы пульт поставить, и тут бы перещелкивать рахунок. Небольшое табло бы не помешало, конечно, где-то на вид, на месте. 5-5. 5-5 и тайбрейк. Тайбрейк. А то играли тогда 5-5 и доигрывали 7-5. Доиграли. Посмотрим, как сейчас. Хорошо, всем вараванастов, ва горешков слава. И очаровательная Алиса Шуликина.